Учишься прощаться без слов, без лица, без касания губ, без пожатия рук, без, наверное, сходит с ума. Нервно курит, ругается, пьет, роет землю копытом, орет: погоди, милый друг, не спеши, все устроится. Давай смирно с тобой посидим на бессмертной исписанной лавочке, помолчим и посмотрим на горизонт. Видишь, солнечный круг, отец, прижимается к матушке. Разве сможем когда-нибудь мы признаваться в такой же любви? Ты мне друг и любовник, и брат. Он мне Бог.